Зачем остекленение на подводных лодках? Почему стекла не лопаются? Подводные лодки относятся к тому классу боевых кораблей, которые могут выполнять боевые задачи в автономном режиме, как над водой, так и под ее поверхностью. Чтобы подводная лодка имела возможность плавать на большой глубине 300-400 метров, конструкция ее корпуса создается более прочной и жесткой, чем у надводных кораблей. На глубине на корпус субмарины давит огромная толща морской воды. В надстройке подводной лодки находится прочная водонепроницаемая рубка, являющаяся шлюзом для доступа в подводную лодку через главный люк. Все подъемно-мачтовые устройства, перископы, навигационные антенны, системы радиосвязи и прочее оборудование находятся в этой водонепроницаемой рубке. Уже над ней находится ходовая рубка с иллюминаторами. Когда лодка идет в надводном положении, в ходовой рубке находится дежурный по кораблю и командир, наблюдают за обстановкой. Причем ходовые рубки бывают двух типов, открытые и закрытые. В открытой дежурный и командир сидят почти верхом на рубке, прикрытые откидывающимся козырьков, а в закрытой сидят внутри.